С добрым утром, страна. Большой секрет. Да. Снова мы на рыбалочке. Куда мы идем, там дизайн. Аккуратно. Не промойно. Вы же смотрите, куда меня направляет мой задний ход. Сейчас дойдем до места. И там еще раз включимся. Может, такого ветра не будет. Пьет хорошо. Ну что, Володь, я что-то тут видел, ты руками махал? Внимание привлекал. Хулиганишь? Понятно. Пока тишина? Пока да. Ясно. Ладно. Ждем. Только выставились все. Народу много. Говорят, мало. Народу полно. Вон сколько народу. И все, как мне кажется, на бершайте стоят. А тут браконьер Санек выставил свои. Он уже кивает. Я тоже только поставил, думаю, дай-ка схожу. Чего, как вы тут? Пока не клюет. Ну, то я, в принципе, только поставился. Ну, тоже только поставили. Сейчас будем ждать. Блин, ветер, конечно, друзья, что-то сегодня нормальный дует. Одну поклевочку такую хорошую прозевал, жалко. Но зато вторую не прозевал. Бершик цапнул. Черпак и берш. Классно. Хороший. Ждем продолжения. У тебя тут какая глубина? Чудных. Руки вверх. 3 штучки только. У кого? О, это почти килограмм будет, блядь. Хомуха. Что-то у меня была одна поклевка, промазал, вторую взял. Ну, тоже хороший бершик. Че, молодец, Санек, что еще скажешь? Классно. Хорош вот это, да. Ага, вообще зачетный. Что рассказывай? Что рассказывать? Первый улов, первая рыба у меня. Первый раз в жизни ты обловил, говорят некоторых. Да, чуть-чуть есть. О, блин, хороший, нормальный. На жарек самый то 2 штуки. Самый то, ага. Я один. Только поймал, и тишина. Мне тут сорока на хвосте донесла, что ты больше всех поймал. В течение 5 минут 3 штуки с одной лунки. Да? Дал другого больше. Ну ты Только попал. пускай тынк, а? Ты попал, где он стоит. Да, Ну, блин, похвастайся, я где? сделал это. Где? Тут народу покажи. Вот этот орел мне крючок сломал. Только, блин, перевязался, поматюкался. Только опускай, опять тынк. Все такие нарядные такие. Ну, вот так удочки. Не видно поклевку. Одну увидел, но промазал. А потом думаю, дай-ка проверю. Подымаю. На одной пусто. Я постоянно проверяю, не видать ничего. Ничего не видно, как клюет. Сашки пошли тогда по рюмке выпили, прихожу, у меня на 2 удочках крючки голые. Во-во. Ветер, конечно, просто капец. Поэтому поклевки не видно. Ну вот, некоторым, видишь, везет. Ну вот, чтобы было видно. Посмотрю, буквально 10 минут назад все чистил. Все замело. Ого-го! Такси вызывали? На Дубровку, да? На Дубровку, да, на Дубровку. Ну что, Серега, рассказывай, бляха-муха. Слабовато что-то пока. Вчера хорошо ловили. Ну, после 2 вышло. Обычно, как всегда. Ага. Вчера и завтра. А в воскресенье целый день клевал здесь. Да? Пока у нас нет. Я штук 6-7 поймал и все. Такие. Никита что поймал? Не знаю.
Не знаешь? Там штука, 2-3, может, и все. Там штучно поклевывает. Но там, где мы сидим, там редко, ну там крупнее она. Вот Валер поймал, что это нормально считает. Ну, пока активности нет. Ну да. Хотя рыб показывает вообще, да, другой раз, блин. не Вот берет. за 5 минут человек 3 штуки берша поймал, блин. А, молодец, это Костя. Да. Вот и рыбалку сделал. Это не Костя, это фарт. Да, погнали мы дальше. Ага, давайте. Вот так и перемещаемся с места на место. Что-то, ну, как обычно, у рыбаков клевало вчера или завтра. Давай. Все на белую рыбу ушли. А я еще попытаю счастье на биржке. Может, какой-нибудь появится. Уже какое место меняю. Тоже с места на место перехожу. На тюлечку ловлю. Смотрю, подсаживаю. Сейчас тут такой себе такое заграждение сделал. А то задувает вообще. Приехал к пацанам. Они на белой рыбы стояли. Так, Валера, друг, давай рассказывай, ты что там наловил? Ну, немножко надергал. Ну, поштучно все равно, гляди. Если поштучно считать, то, наверное, всех обловил. А там пятерочка, видишь? Не знаю. Фигово, в общем, да, Санек? Фигово, да? Ну ладно. Лесурский хорошо открывал. Не знаю. Ну тут с утра как хорошо начало клевать. Прям активно. Да, прям колокола звенели. А потом фиг. Вот так. Володя, друг, ну ты от меня ушел и... И от меня ушел тоже. Бросил ты его. Зачем? Я столько мест тоже поменял, блин. Зачем бросил? Рыб нет у меня сегодня. Она сказала, езжай ты в Харабали. Харабали. Шел бы ты в Харабали. Да. Да, вот так. Ну и что ж теперь сделаешь? Вот такая рыбалочка. И бывает и так. Мы в значимом месте, скажем так. Тут, как говорится, вот неплохо впадает. Вот это прямо впадает в воду. Там церковь, я еще летом снимал, сейчас приближу. Наверное, увидим. Вот она, которую я летом церковь снимал на сплаве. Вот она. Мы здесь. Но рыбы нет. К сожалению, сегодня мало. Ну вот, друзья, и окончена наша очередная рыбалка. Под такой ужасающий ветер. Половили, но немножко, совсем немножко. Ну что можно сказать? Можно сказать только одно. До новых встреч, друзья. И всем ни хвоста, ни чешуи.